So, ina shaza vigibugo al ribugo khal. Anissa hanja agi naqshene kil. Anil sodande kigibug ane rufugi tana du hurwut sekhi hinirgi hanirugel sha'i. Sengi khekh khabun avak alasa igi bachun dore khun pakroskal inekila. Ani her khafazet kanini shibni gibi jaro jotila. Eni her khafazet Quran sengi tu halq tabize Quran bugo. Edin kida khekh khabun hakiyo khabu qawajanis hel sha'i dore khuna qinze kuanisa. İnç'ın dağı evak aldı bu anani serap hukinenin cemaat unki şib habunki hel şay naqq qodize kolinesin amf. Şaguro bu hangi agi çengi rost abot söteze klari sudaha khebiji agi kha. Hangi go qalani çengi bot şeşi ro khutlu. Eden ki da hel şazde yezu agar khalı haribu go khekh khabun. Çengi çogi çade kezemiş go khekh khabun bunu reku ayn abun yeda abi. Anetso kagatvaçmu haribugo administrasyaldeki vahedingo cemaat-i riyazegi çuyazegi jaqa hukmu haliyan. Rurugi sadbadalgi jogi merkhun bijini tola heçilan. Ne ujeli hekiye heçel zakongi hukmugi İsana agir aldı bakın an haribu afuz batile khavjo. Çünkü hadi nojo cemaat olacak kulujo. Peki bir şey komisyat adil mizangi havun hel çazugu çoda vedetsa. Ribot ki khugen avlet akhu halal qadwa ki khal. Haram qadwa shibiz o ki khil. Halal qadwa ki khid akha. Hangi ki jantana aner hangi ki haribu bu khabustan git asir sona khagal espekal ku butuzde khas ku koçenalde. Tok avob أحد بوسر وقت لغوج ديت سوق أحلو بقول وده ريال غزت أو أهدنا جوجه هاوجت سو عدما جندي رقلا سو شاقتال حتى كذا بتشاقي بعدها نكل روست أبوت سو روست أبوت سو هاوجه وده شيء بس ريال غزت كله ريبو قول نكل مثلا كيبو سون شيء جندي بتشكي زاوروجو عاقبو قول شيء جندي قراقة في علو خيخ موجو بدين كده سنجي كامل شيء جهل سوق دام ده كشيء هاون بدنا خلق زرع هم من الله الله سنكير توفيق قلبي. السلام عليكم دوستlar جماعت. Akçaygo doğum hakkı ama bütün avlular sandıkta şimdi sahip tabiye çok yolda bir çevre çok muhabbet olar üstüne başlıyor ki ne çok muhabbet nitler bu hani rost adlı çok muhabbet nitler bu ihtiyar. Ancak jakal передага табло gözü şey var da kola tab schoda принимать табло ради принимать табло. Оформить табло. Шагура то просто ладно да по федерации да по 131 местном самоуправлении высшем суде они органу сход граждан. высшем суде вот я вам видны они те аду авзе хукм авзе вот авзе ихтияр гибу. Çünkü hadur amugu hadi navla uçanı. Hayat hacısı sağla nabukka imena gol. Yani принимать tabize hukmu nüce predlaga tabize bu. Nikler qalda antilamitla bile sonra kogusun antilamitla sonra çözse zamanı parçası bunlar. Soçiyese kana hava Gertar ki antilla mitxosod derki. Tapqol sodi xana obasa paşner davlo bet xolga kuşa. Çeqvalda antilla mitxosod anda rebot xikisi. Nikler hani rostal buge botse çebotse xa. Aka ve çey tadalya. Ağazı ura brat hiç o paşner abda. Pasbeşardı. Ağazı ura brat nikoş da iyal xikisi. Şu xikisi. Hağa Açıkçası botse çebot söylüyor bratlar. Çok iyi bize nitler bu reyda real gibi tarafı ne bu terminalda çevrenitle olarak foto. Sonra pardon. Hasıl vakıcı kurtan gibi bu nöbetki zonlarda. Oraya hani rok ile behular. Hani rok ile teze gibi behular. Edin ki de çok iyi bize zakonan derkod Чиес радкалда маиша тавло бугурнада хага братка шу харасте жекко гос Реалки кунугону бетералса ченги
Ходят улабугольного хукумата чезавра форма его ниже цегитола хадешига абсолютно гектаров арендная плата. Ценгич ового жо ханчи дунял да худ он печко. Хеден тидал нитер революции хихи зухарера с условиями через ругешку нитеца ханир кинов хайда да невали адинев хукм авлогу. Хукм авлогу предлагает авлоха. Скот граждан решает обязать всех лиц, независимо от количества имеющего общепоголовья, козьи лошади, летом содержать на горных пастбищах в Литовском районе, а зимой в Кутане в Ногайском районе, оплатил арендную плату и другие расходы по содержанию охраны правообладателю этих земель. Правообладатель обрежет Мановгу, Обрат, Ходор. Птица урата, что жалко лечит. После этого же была аренда плата. Запретить содержание мелкорогатого скота лошадей на землях, закреплен за сведение село Хасойского района, без решения схода жителей селения село. Обязать владельца мелкорогатого скота, зимующего в 2016-2017 году, на территории селения село оплатить с каждой головы меры мелкорогатого скота 30 рублей, лошадей 300 рублей. После принятия настоящего решения комиссионно составит акт подсчета по голове, определив сумму подлежащей оплате и до перегона в горе до 25 апреля содержать на Покровском участке. Лица не согласны выполнить настоящий пункт решения со скотом выгоняют с территории селения и в дальнейшем их со скотом не пускать в селение селов. Все жители селения селов, владеющие КРС и МРС, должны содержание поголовья доверять чабанам. Вашу манавуго МРС, который и догерут на ханире аманула лилля досулила ханисулна яха. Ожалук и невеулару. Их от цонига сулут люди. Приидали века суходите, хасол горе риида маарка. Чоги ценги асадулого дуа чоги алуго адам пати вот чоги вон дали жидеду саначикун. Нижер ахи толару хеду асадула ича эсугоцуца ники зарор тезар. Вот чаачаги векас да цеверу или кола готстой. Адена чи готстой хихулау кунгвен аврозу. Индивидуально паспорт безнадзорный выгул КРС и МРС на территории села запрещается. Акт о нарушении пункта настоящего решения составила комиссии, утвержденной главой селения села, куда в обязательном порядке включает депутата и врача. Акты о нарушении пункта настоящего решения рассматривает комиссия, избранная общественным советом, куда в обязательном порядке включает депутацию Народного собрания населения. Если виновное лицо отказался добровольно исполнить решение комиссии, то взыскиваемая сумма удваивается. Контроль и организация исполнения настоящего решения возлагается на главу населения сел, который регулярно информирует население сел о ходе его исполнения. Настоящее решение является постоянно действующим дополнением и изменением внешнего граждан и населения села. Они вопрос возникает в Лекениле, о 30 рублей шевелит вакуумно. Вот реал реквизит грехут от кодекса о том, что один вот сюда. В судебном порядке уже стасоваку. Шагуру, что закон это разрешает. Вот добровольно нам не делают, что это будет уже на судебном порядке баку. Алда, даже... Почему вы живазы? Они обязательно душевные, аренда алды, иял рачун шай, хебжу запретить обязательно категорически нет. Дорас алис иял рачун, и один горовой человек, аренда алды, они иял рачун. Хорошо, видишь, да. Хебги дополнит авили. Аренда алды, иял гирачи за гирачун, не терять falta, как угодно. Соги бакат, пожалуйста, жди вот.
Ниттер хутана да угератла да иху, ниттер марко угератла да иху, но сахатер лану угератла. Алда разелуги нушкинани. Ич обжабуги. Анже ниттер о себе шива мукада. Ара что вопрос был? Да. А вот эти, вот мамике вечером это. ага 로츠무고 도부고 하고 뭐 권한 키냐 오래 레인 코인 코 레츠니 고 라코가 한 분이 이제 내가치니 거 미쳤으면 차부터 노래도 추워 리처겐 아무 리처 못 집에 첼 이게 미쳤네 좀 하려고 Хеджо хвазбе улару. В каждом случае Хеджо решает абзаку отдельно. Шагуру что абугу схода хедина Харак клугу ваша полданского летел цог гектар сул сарна кашут умуги наму гове вот сам чалу ада фукиншко. Унару. хазайнас ахидабу халу Хазайнас хазаратку хазайнас ахадан, пожалуйста. Это вот эти аколла хидикана вот умирбатсни Я вас вот дух кемен помогу вас хат иза визога вот бежи за бичагатин. вот и сигу Дур ишет огобуго. Так, я цогим общественный совет. Там общественный совет это маана габжо коларо я депутат al-Хисулиду, я глава администрации Хисулиду. Я хизи улу халту личайги коларо горха. Абкола схода хрещу за грещу, общий вопрос, который не продвигается, остаться без алхезе, нитко кумыка за вестинеги и так далее. Ура, общественный совет, бишев нам, а Бог и не колю же гибуго. Уставал федерал, а местным закон, федеральный закон о местном самоуправлении прямо хванги гибуго. Оно проверяет, как расходуются денежные средства и так далее. Бюджетная комиссия, общественная бюджетная комиссия, Букини кола, никер вожу речко. Белги рукини кола, тинги абла али чапанал ргилос кинями гарачен налога келерин сотчуна шек чували чару. Оре балайза гибалан проверка гяван адама задалажи табрами хат алу атсадаватула или али атсадугана оватсадаватула. И так далее. Окей. Доме хавзи царун анханги царун анисо нақе ине бот каручуги нақе не бугот. Аде жуаза жечи беонат бу карон угоне хеби жуаза бугот. Выводится цель. Хамирзаев, Раджаб, Османов, Саид, Исмаилов, Магомед, Саидбек, Раджабилаев, Магомед, Газиев, Шабан, Гатидивиру, Шариф, Алиев, Али, Караев, Занудинов, Дивир, Зайнулавидов, Дивир, Каримулаев, Магомед, Расул, Назирбек, Магомед, Мирза, Шафалов, Удум, Магомед, Виакай, Махмудов, Магомед, Раджидивиру, Хаджиев. Деньги один обращение в угольтеге. Список членов общественного совета имелся нам утвердить, что заседание общественного совета по мере необходимости созывает председательство избираемого членами совета. Дело производства общественного совета ведет секретарь. Документы совета хранятся в администрации имелся Ленин Силов. Общественный совет и ее комиссия рассматривает заявление, поступившие от жителей селения село. Решения комиссии могут быть обжалованы в общественный совет, сход избирательного населения село и другие органы. Это же важно, вообще не будет. А так и разделовка. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наши интернет-ресурсы